Всем привет, с вами Дед Скану и Артур. И сегодня мы будем опять играть в Chicken Gun. Не обращайте внимания, это я просто какой-то мир там нашел. Да блин, собаки! Мне собака просто мешает видео записывать. Ну и ладно, пофиг. Так. Так, все. Заходим. Давайте вот на эту карту. Да ладно, шучу. Кто пацан? Подписчики. А теперь запомните, вы теперь пацаны, вы теперь с улицы, а кругом враги. А теперь хейтеры, запомните, вы теперь чушпаны, вы теперь не с улицей, а кругом пацаны. Опять пишем мир. Ща. Видео. Так. Сейчас найду. Код Play. Где книжка микроскопа? Вот. А он только тут один. Может он там? Не понять, где он, ладно. Я всех зафигачу. На этой развалюхи. Ого. Гоп-гоп. О, я новую машину создал. Да
блин, я заеб... кашлять. Под названием PF40К. Угадал. Ой, я боялся. Извиняюсь. Я что ли двоих задел? Крутой блогер. Да. Меня 62 подписчика. Ну вот. Сюда посадили Мадагаскар. И вот этого пингвинчика, смотрите, что я им сейчас сделаю. Вау! А у меня есть тоже кое-какая машинка. Очень крутая. Ой, не это. Вот это вот. А нафига столько машин? Да нафига столько машин, уже их лимит. Меня взлом. Да блин, я заеб... с этим кашлем. Ой, я люку. Ой. Меня пришибило, блядь. На нафиг. На нафиг. На нафиг. У кого есть собака под именем Буся? Помните, у меня еще первая аватарка была с моей собакой, первое видео. Давайте базу строить. Ог. Ог.
видео с военными. Так. Мурка тупая. Кто не любит таких челов под ником Мурка? Это все из-за кореша. Кореш, я если что тебя люблю. Не обижайся. Я люблю тебя смотреть. Кореш Сигма. Ну ё. Ладно. Да, ё. Кто пупсик? Мальчики. У меня собака. Фу, Пуся, уходи. Да ёп. Я и так вчера ночью испугался, потому что у нас, короче, я рассказываю, у нас за стенкой есть какая-то чокнутая бабка. И вчера я записывал видео. И когда снял видео, позвонил другу, но включил музыку на 5% громкости. И вот так вот тук-тук, тук-тук, тук-тук. И, короче, мне пришлось отключиться и просто забежать нафиг в туалет. И нафиг там на ключ закрыться. А у меня собака в зале спит. Я просто так за нее испугался, а это, оказывается, это бабка чокнутая. Короче, вот такая вот история. Вот так. Подходи. Блять! Ну, она еще это ну, кто-то по подъезду ходит, вот и собака лает. Не обращайте внимания. Так, все. Вот тут так. Дальше. И вот тут. Все. Японский враг. Нет, ну что, он опять все разрушит. Смотрите, у меня на сервере был такой игрок, японский враг. И я с другом играл.
И он мне просто там все расхреначил. У друга все расхреначил, и мне еще вдобавок. Да ты заеб... Так, я пойду флаг делать. Потому что мы Россия священная. Мы русские. Все вот так вот. Там 18. Чё 18? Где ты увидел? Не кикайте! Не кикайте, пожалуйста. Ну ладно. Блин. Это нормальная машина. А у кого-то вот такая вот будет. Так. Они мне сказали, что этот японский враг где-то, но... Да он убивается, потому что... Вот... Пацаны, я его видел. Да не да... Ай! Что? Как он меня не задел? Или все-таки задел? Это же нитро было. Нас пупсик! Японский враг, это все из-за тебя. Не кикайте. Не. Ки-а-а-е-т-е. Не ки-а-а-е-те. Да заеб... Опа. Что-то мы с ней...
он сейчас опять уменьшится. И особенно базуки тети Зины. Базуки тети Зины. А, это нафига. Да блин. А кто пупсик? Это дробаш какой-то. Это миникан. Миникан. Понятно. Буэу. Согу. Если он сейчас скажет, я пройти. Не 14. Не 7. Уи. Не 12. Не хрен. Мы малолетки. Что? А нет. Да ты чё? Да блин. Не осуждайте меня. Я заболел. Круто болеть в зиму. Все равно.
Короче, он завтра придет. Короче, завтра пройдет сходка. Примерно. Ну где? В 3 часа от дня. Ровно в 3 часа. Эта сходка пройдет. Название, короче, регион Европа или Азия. Сейчас посмотрю. Я сейчас. Регион Азия. Название сходка, пароль 555. 555. Вот, 5. 3 пятерки. Так. Буду, короче, снимать видео. И вы себя увидите. И, короче, кто досмотрел это видео до конца, всем спасибо. Всем пока. Желаю вам здоровья хорошего, много денег и улыбки. Всем пока.